Привет всем! У нас новый пациент на стапеле. Это джип-компас с вот такими вот повреждениями. Такой у нас джип-компас заехал на стапелек. Повреждение лайтовое. Вот так вот это дело все замяло. Замена капота, замена крыла. Полку крыла, кронштейн или рихтуем, или меняем. Замена телевизора. Вот в таком вот состоянии он. Ну, сейчас разберем и детально посмотрим точное повреждение и будем уже понимать, что и как нам делать. Так что вот так вот. Так что подписываемся на мой канал, ставим лайки, пишем комментарии и всем до новых встреч. А мы работаем дальше.
Так, ну что, машина выглядит у нас уже вот такая. Померили все, лонжероны на месте. Это я вам не снимал. Немного там ударили обратным молотком. И все стало. Ну, опять, по геометрии лонжероны четко стояли. В принципе, пятки немного подровняли, и все, обратным молотком ударили, вот эти вот. И все. Провели размеры, все четко сходится. Собрали, поставили, все сейчас по высоте стоит. Так. Все по высоте. Здесь и здесь. Осталось у нас, получается, вопрос решить с полкой. Вот это сейчас мы отрихтуем, вот это отрихтуем, вот это отрихтуем. И от той точки отвернемся и выставим по размеру, какие должны быть размеры по карте. По сути все. Тут вот дверь немного есть. Вот и либо беспокрасочно сделают, либо может мы немножко ударим. Останется у нас вопрос поставить крыло. Как оно с фарой станет, это все это дело. И капот. Ну, капот, как всегда, придется доработать напильником. Так что так. Так что вот машина выглядит уже вот так у нас. Как бы, я же говорю, что лайтовый ударчик вообще четкий. То есть, такие машины можно делать хоть каждый день. Новые. Так что так вот, работаем дальше.
Всем привет! Закончили мы джип-компас. Вот так у нас все это дело получилось. Такие вот зазорчики вышли у нас красивые. Такие вот зазорчики по крыльям. Как всегда, пришлось доработать немного капот. Ну, в принципе, как всегда. Вот так это все вышло. Такие вышли у нас зазоры. Сейчас покажу вам под капотом, какой вид у нас. Под капотом у нас выглядит и так. Помним, полка крыла была замята, мы ее отрихтовали, и это тоже было замято. Все отрихтовали, все стоит. Вот так вот. Повреждения лайтовые, лонжероны на месте остались. Все, капот закрыт. Вот так это дело у нас выглядит. Так что подписываемся на канал, ставим лайки, пишем комментарии. Всем спасибо и до новых встреч.